В эфире телеканала «Якутия-24» актуальное интервью. 2019 год в Якутии объявлен годом консолидации. Какое участие в нем может принять каждый из нас? Вокруг каких идей стоит объединяться? Какими ценностями дорожить? И как укреплять межнациональные отношения? Об этом и не только мы поговорим с гостем в студии. Это генеральный директор Дома дружбы народов имени Кулаковского, сопредседатель Ассамблеи народов Республики Яна Игнатьева. Яна Викторовна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот в СССР было такое понятие «советский народ» – это новая историческая общность людей. Вот можно ли сейчас говорить о российской общности, или же мы как-то слишком разные и рискуем перестать понимать друг друга? Ну, многие якутяне и россияне родились в советское время, да. Мы сами жили в многонациональных там семьях, учились, да. И, конечно, 15 республик Советского Союза, да, жили в мире и дружбе. И, конечно, вот сегодня эта общность осталась. И когда вот в 2012 году была принята стратегия государственной национальной политики, там уже, значит, были обозначены вот все, значит, цели, задачи для единения российского народа. И сегодня вот и все вот эти межнациональные отношения, гармонизация национальных отношений, это все, значит, относится вот к единству российской нации. Вот вы хорошую мысль, да, сказали, что большинство людей сегодня не родились еще в Советском Союзе, но приходит и молодое поколение, которое родилось уже там в нулевых, да, вот скоро станут взрослыми людьми. В них вот это наблюдается? Главное, надо нам оставить вот именно духовные ценности, нравственные ценности, в которых они сейчас будут воспитываться. Но об этом и говорит вот стратегия государственной национальной политики. Вот говоря про Якутию, всегда регион считался многонациональным, всегда подчеркивалось, что проживает на территории нашего региона более 100 различных национальностей. Эта статистика, она сохранилась или как-то поменялась? Статистика, конечно, сохраняется. Сегодня в республике Саха-Якутия проживают в мире согласии 129 национальностей. Сегодня они все, значит, живут вот в наших городах, селах, да, на снегах и работают самодружно. И сегодня вот, якуты русские, да, составляют 88%, коренные малочисленные народы 4% от населения Республики Саха-Якутия. Статистика сохраняется. По итогам переписи это 129 национальностей. То есть остаемся самым многонациональным регионом. Многонациональной республикой, когда вот Российской Федерации по итогам всероссийской переписи было 179 национальностей, а у нас в республике сегодня проживает 129 национальностей. А есть какой-нибудь регион в России, где больше национальностей призывают? Или все-таки в Татарстане. В Татарстане больше? То есть мы на втором месте? Да. Ага. А влияет как-то вообще на межнациональные отношения вот миграционные процессы? Конечно, они влияют, да, но есть очень много аспектов, вот, например, социально-экономические, там политическая ситуация. Но сегодня мы, как вот Ассамблея народов Республики Саха-Якутия, Дом дружбы народов имени Алексея Алексеевича Кулаковского, да, ведем совместную работу вот, с правоохранительными органами, да, и проводим вот межрегиональные там, этнофорумы, там, диалог народов, диалог культур, и которые, значит, вот в декабре мы проводили, туда приглашали экспертов из Москвы, Санкт-Петербурга, и, конечно, мы, значит, готовим и пособия, что вот мигранты, трудовые мигранты, которые приезжают в нашу республику, да, они прошли вот, социально-культурную адаптацию. Вот для них, значит, готовится пособие, как они прилетают в наш порт, да, в какую республику они приехали, значит, готовится вот такое, значит, пособие, чтобы они хорошо прошли, значит, вот социальную, культурную адаптацию. А кто может за этой, так сказать, по помощью, да, образовательной обратиться? Как это можно это сделать? У нас юридический факультет Северо-Восточного университета имени Амосова. Мы с ними тоже работаем. Миграционная служба Республики Саха-Якутия. Вот с ними вместе мы отрабатываем вот именно самоработу по социально-культурной адаптации мигрантов. Как вы вообще сегодня оцениваете именно уровень национальной толерантности сограждан наших?
Мгм. Ну, конечно, это сложный вопрос, но всегда, значит, вот наша республика, она была вот стабильная, да, ситуация вот по, значит, межнациональным отношениям, она всегда была стабильная, и по итогам, значит, но социологических вот исследований, да, где-то вот в 2014 году, да, положительную ситуацию оценивали вот именно жители нашей республики на 66%, а по итогам, значит, социсследований 2017 года самое это было 74%. Поэтому вот наша республика, значит, ну, считается более-менее вот, ну, в этом плане, в сравнении с другими регионами Российской Федерации, благополучной. Не сковывает ли нас здесь холод, вот такое единство? Да, и, конечно, у нас очень суровые условия, значит, проживания. Это, значит, мы по добрососедству помогаем всем, значит, ну, коллегам, друзьям, да, чтобы они прошли, значит, ну, жили в мире и согласии. И, конечно, очень много мероприятий. Все вот наши, значит, ну, учреждения проводят, да, по, значит, гармонизации межнациональных отношений. И это тоже, значит, дает свои результаты. Ну вот сейчас вот хотелось бы вопрос такой задать, да, что вот на днях, ну, до федеральных средств массовой информации аж добралось вопроса о школе АИКТА, куда якобы не принимают людей, детей, желающих обучаться на русском языке. И потом эту ситуацию прокомментировал председатель русской общины, с которой не согласилась другая часть общины. Вот как вы считаете, имеет ли место здесь какой-то национальный вопрос? Ну, сама эта ситуация, ну, по моему мнению, да, вот когда, значит, начинается запись детей в школ, да, всегда, значит, ну, возникает вот какая-то чрезвычайная ситуация. Но я считаю, что это нехватка школ, да, общеобразовательных в нашем городе. Но я думаю, что у нас и самое правительство Республики Саха-Якутия, и сама мэрия города Самоякутска решит этот вопрос. Но там никакого национального вопроса нету. Все, значит, свободны, да, например, детей, ну, а родители свободны, что каким языкам, значит, ну, учить своих детей. Это их уже это самое право. Поэтому тут национального вопроса нету. Я, например, так считаю. Я тоже устраивала своих внуков, да, в различные вот школы, да, и когда, ну, это выбор уже родителей. Где обучать своего ребенка. Да. Вот говоря про ваш центр, он, пожалуй, это единственное учреждение в Якутии, которое объединяет национальные общины и ведет работу вот по укреплению, опять же, межнациональных отношений. Что для вас значит вот объявление года консолидации, то есть каким-то, может быть, он там прорывным станет в этом направлении, или же какие-то другие вопросы позволит решить? Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев объявил 2019 год годом консолидации. Это, значит, год будет очень большим подспорьем для Ассамблеи народов, для Дома дружбы народов и подразделений вот Ассамблеи народов, да, чтобы именно вот укрепить межнациональные отношения. И, конечно, год консолидации. Я считаю, что год консолидации должен начинаться с семьи, с наслега, с каждого улуса, да, чтобы наши люди консолидировались и решали, да, вот именно совместными усилиями задачи, цели, которые стоят перед ними. Год консолидации, я думаю, принесет нашей республике большую стабильность. Ну вот, говоря про Дом дружбы народов, да, который вы возглавляете, да, он работает же не только в Якутске, вы часто выезжаете и в районы. Вот расскажите об этой работе. Ну, в 2012 году Дом дружбы народов имени Алексея Алексеевича Кулаковского, он, значит, стал единственной площадкой, да, в Республике Саха-Якутия по выполнению стратегии государственной национальной политики. И Дом дружбы народов вот, Алексея Алексеевича Кулаковского считается вот первым домом дружбы народов в Дальневосточном округе. Мы, значит, у нас очень хорошая практика, уже про нас и пишут и методические пособия, распространяют, значит, по Российской Федерации. И, конечно, у нас очень много форм работы по укреплению межнационального вот отношения, по гармонизации межэтнических отношений. И сама работает, конечно, и в улусах республики, да. Мы сегодня, как Ассамблея народов, имеем в улусах 14 подразделений. И, конечно, хотелось бы, да, вот именно, но
наше мнение, что вот дома дружбы народов открывались и в Мирном, и в Нерюнгере, и в Алдане, да, вот тогда была бы вот результативность и системность работы вот именно в межнациональном общении и укреплении межнациональных отношений. Вот этого бы хотелось. И, конечно, вот некоторые подразделения ассамблеи народов, да, возглавляют самоглавы муниципальных, значит, улусов и в городе Мирном, да, и в городе Вилюйске. И, конечно, это очень много, дает много саморезультата. Вот по поводу того, что как методическое пособие уже вашу работу приводит в пример, мне кажется, как это лучшая практика. Самая лучшая награда, когда замечают конечно. вашу работу и ставят, главное, в пример другим. Да. Вот последний вопрос. Да, в эти дни Дом дружбы народов будет отчитываться о проделанной работе за прошлый год. И расскажите, как это будет проходить, и на ваш взгляд, вообще, что самым главным показателем в вашей работе является? Ну, Дом дружбы народов как автономное учреждение Республики Саха-Якутия, да, уже 6-й раз мы проводим публичный отчет перед населением. Это состоится завтра, в пятницу, 8 февраля. И он будет проходить в форме открытых дверей. Мы с 11 часов уже начнем там и квиз-игры, и фотовикторины. Но сейчас я не буду рассказывать секреты, да, но я приглашаю... Пусть интрига останется. Да, пусть интрига и все останется. Я приглашаю всех, значит, якутян, горожан, гостей, чтобы они приехали к нам в Дом дружбы народов на наш вот публичный отчет перед населением. Это очень важно. А самое главное у нас, событие, да, состоится в 18 часов. Это будет и большая концертная программа, и отчет перед населением, и самая там социальными партнерами будем разговаривать. Формы очень интересные, поэтому мы приглашаем всех еще раз, якутяне, гостей на наш открытый самоотчет. Да, и, конечно, вот результатом вот именно нашей работы это, конечно, остается, да, вот благополучие, мир и согласие народов, проживающих в нашей республике. И стабильная, вот я так понимаю, да, и стабильность, обстановка. Конечно, вот в нашем регионе, чтобы она была всегда успешной. Ну и еще раз напомните, когда пройдет отчет завтра в Доме дружбы. Да, всех якутян, гостей столицы приглашаю 8 февраля с 11 часов на дни открытых дверей Дома дружбы народов, а 18 часов на публичный отчет Дома дружбы народов перед населением. Яна Викторовна, спасибо большое, что пришли в нашу студию. Желаю вам успехов в работе и чтобы ситуация так же стабильной оставалась, как она остается сейчас. И напоминаю нашим зрителям, что это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами.